Всем привет! Сегодня я расскажу, что делать, если задняя часть моторчика сломалась, а пользоваться нужно. Вот как он выглядит внутри. Нам нужно плюс-минус подсоединить к этим частям. И кстати, да, если подсоединить по разным местам, то не сработает. И еще нужен блок питания, который регулируется. Вот плюс-минус, и нам нужно подсоединить, как я говорил изначально. Сейчас покажу наглядный пример, как правильно сделать без ошибок. И да, возможно, у вас не получится с первой попытки сделать из-за того, что может случиться замыкание.